Баба Яга смотрела 28-ю серию «Сумеречной зоны» на английском и даже начала понимать кое-какие реплики героев. Подлый телевизор после всех попыток ремонта упорно показывал прошлое США, перемежая сериалы выступлениями Эйзенхауэра и экстренными выпусками новостей, в которых то сообщалось о столкновении самолетов над Нью-Йорком в 1960 году, то о ходе Второго Ватиканского собора, то о других малоинтересных событиях. Иногда изображение вырубалось, но звук с отличным стерео воспроизводил песни Боба Дилана, The Rolling Stones и почему-то группы The Who. Рок-оперу Томми прервал рев 6-цилиндрового двигателя. Выкрутив Славутич, Яга выглянула из избушки. По лесной дороге на новенькой Хонде Валькирии ехал Кощей. Любопытные потомки избушки на гусеничном ходу и бамбукового сарая высунулись из-за колодца, оценивая мотоцикл. Сама избушка, раздавив драками семейство поганок, красиво развернулась навстречу байкеру по традиции, повернувшись к лесу задом. Кощей был свой в доску. Заглушив мотор, бессмертный поставил Хонду на подножку и пошел по тропке к избушке, снимая шлем, стилизованный под голову хищника. Однако... Кощей с профессиональным интересом осмотрел ходовую часть избушки. Натуральный вездеход. «Зачем явился, сын анархии?» – подколола Яга. Во-первых, ходят слухи про твой внедорожник. Кощей полез по гусеницам в избу. Во-вторых, я кое-что тебе привез. Он бросил шлем на стул, расстегнул косуху, посмотрел на черно-белый ламповый телевизор, хмыкнул, но от комментариев воздержался. «Ну-с, чем порадуешь?» Баба Яга уселась на стильный офисный стул. Кощей томить не стал. На! Протянул он старой подруге красочный буклет и посмотрелся в зеркало. Для его возраста, приближающегося к бесконечности, выглядел он ого-го. Особенно, когда натирал лысый череп средством для полировки мебели. Вся ближняя и дальняя нечисть женского пола вздыхала по такому кавалеру. Окруженный ореолом тайны и страхом, рожденный жуткой легендой, замок Бран возвышается на скале на границе Мунтении и Трансильвании. Прочла Яга и нехорошо глянула на гостя. «На кой черт мне эта туристическая реклама?» Ты что, мадам? Возмутился Кощей. Одичала в глуши? Он коснулся буклета старинным золотым перстнем с печаткой, и тот разительно изменился, став мрачно-черным. Серебристые готические буквы сообщали, что в замке Дракулы в ночь с 30 апреля на 1 мая пройдет выставка-продажа атрибутов для черной и белой магии. Баба Яга застонала. Ей давно хотелось приобрести волшебную палочку, как у приличных европейских ведьм, и на этот раз деньги были. Сметала бы. Поддержал ее желание Кощей. «Убивец!» – несердито проворчала бабка, прикидывая варианты. Смерть, как хотелось слетать, купить палочку и что-нибудь для души. Потрепаться с зарубежными знакомыми, наверняка будут. Сфотографироваться на фоне замка и провести, наконец, домашней черешневой полинки. Сметай. Сказал Кощей. Иначе потом жалеть будешь. А кто за избушатами присмотрит? Начала сдавать позиции Яга. Кощей сделал вид, что задумался. Кикимора? Спросил он. Хороший вариант, тем более Кикимора все равно собиралась брать себе одного избушонка. Убедился, соблазнитель. Притворно вздохнула Яга и пошла собираться. Поскольку до означенного в буклете срока оставалась неделя, а сделать предстояло немало. Кощей вежливо попрощался и уехал. Ну что, получилось? Нетерпеливо спросил Леший, когда Хонда Валькирия затормозила у бамбукового сарая. А то. Высокомерно отозвался Кощей. Избушат Кикиморе повезла, ступу очистила. Не сегодня, завтра отчалят. Леший кивнул. Везет ей все-таки. Ступа есть, летать может. На радарах ПВО не отображается. Если получится, у нас тоже авиация будет. Кощей заметил переминающихся с лапы на лапу медведей. Бери своих зверей и пошли. Работы у нас много. Подозвав медведей, они направились к болоту, где лежал разбитый истребитель. С него сняли шасси, крылья и хвост. В болоте самолет сохранился хорошо.
но вытаскивали его с превеликим трудом, при помощи запряжки из 4 лосей. Кощей руководил. Винт снимать не пришлось, вместе с коном он валялся на кочке. Медведи потащили все добро к дому Лешего. Недовольные лоси ушли по делам. Леший разглядывал эмблему на фюзеляже. Меч на щите с черно-красным полем. Эмблема ему решительно не нравилась. Чует мое сердце. Прибьет нас бабка за этот эксперимент. Сказал он. Не догадается. Самоуверенно ухмыльнулся Кощей. Поставленный на шасси сарай сделал героические попытки самостоятельно катиться, но проржавевшие колеса не крутились. Леший выругал бамбуковое сооружение, велел стоять спокойно и продолжил укрепить крылья. Занятие это требовало недюжинной смекалки и помощи медведей. Значительно проще было присобачить винт и хвост. Как мы доставим к избушке этого донжуана? Спросил Кощей. Сама приедет. Пропыхтел Леший, которому пришлось оборудовать сарай стойками и рысчалками. Медведи взирали на Лешего как на божество. Также смотрел и зашедший в гости заяц. Его-то Леший и поймал за длинные уши. Смотайся быстренько к избушке Яги. Скажи, что ее ожидает герой-любовник. Приказал Леший и, кашлянув, негромко добавил в заячье ухо. Не сделаешь? Всем расскажу, как ты в карты мухлюешь. Едва он отпустил зайца, как косой стрельнул в лес и исчез. Леший осмотрел сарай, счел работу законченной, вынес медведям-помощникам мед в берестяновом туеске и пригласил Кощея в дом. Отмечали заговор против Яги весь вечер и ночь, выхлебав весь самогон запасливого Лешего. Среди ночи Кощей вдруг поднял костлявый палец, призывая ко вниманию, и Леший торопливо прикрутил звук оравшего на пол леса кассетника. Со двора слышался равномерный скрип, возвещающий о том, что в ближайшем времени, быть может, на свет появится избушата с хорошими летно-тактическими характеристиками. За потомство! Провозгласил захмелевший Кощей, и 2 полных стакана самогонки встретились. Поздним утром, спровадив избушку обратно во владение Яги, Леший принялся демонтировать самолетные останки. Кощей, который никогда не мучился похмельем, распрощался и укатил в свой коттедж. Перед отбытием обещав следить за избой мамой и стащить у нее яйцо, если она таковые снесет. Далеко идущий план предусматривал дальнейшее пребывание яиц под сильной лампой в подвале Кощеева особняка. Установку Леший смонтировал за год. Яга вернулась из Румынии в превосходном настроении, с волшебной палочкой, новой модной шляпкой и подарками для Кикиморы и Лешего. Обе бабки охали и ахали, разглядывая фотографии из замка Дракулы на планшете. Леший хмуро поддакивал, получив в подарок курительную трубку, табак и бутылку полинки. Он каждую минуту помнил о договоре с Кощеем и чувствовал себя неловко. Пару раз ему даже захотелось во всем признаться, но понимание того, что Баба Яга будет его долго бить, пресекало благие намерения. Оба избушонка по-прежнему жили у Кикиморы и выросли размером с Запорожец. Хотя сидеть в них еще было тесновато, ездить по лесу Кикимора пробовала и осталась довольна. Для тайной слежки за избой Кощей устанавливал камеру видеонаблюдения сам, выбрав отличную снайперскую позицию, с которой участок Бабы Яги просматривался великолепно. Лешему он дорогущую камеру с ночным режимом не доверил. Сидя перед монитором в особняке, Кощей наблюдал и за избушкой, и за бабкой. Изба вела себя пристойно, ездила только по делам Яги, старательно избегая неровностей дороги и резких поворотов, что, как решил Кощей, служило хорошим признаком. Через месяц свершилось. Кощей дожидался нужного момента 2 суток, лежа в лесу с биноклем в руках. Изба снесла яйцо ночью, одно единственное, огромное. Моё! Алчно подумал Кощей, подполз к избушке, вытащил из зазора между гусеницами яйцо и бодро пополз к спрятанному мотоциклу. «Кто здесь?» — раздался от дверей зычный голос Бабы Яги. «Как выскочу, как выпрыгну, пойдут кочки по закоулочкам». Кощей замер, не сомневаясь, что выпрыгнет. Мать-избушка тревожно закудахтала. «Если кого-нибудь найду, пеняйте на себя». Зловеще предупредила Яга. Спустилась на землю и моментально нашла залегшего среди грядок визитера. Избушечье яйцо в руках Кощея возмутило Бабу Ягу больше несанкционированного визита. «Ах ты сволочь!
ночь лысая. Ласково сказала бабка и возвела карающую кочергу. А я думала, что это кошенька такой миленький, буклет домой привез. Да! Кочерга прошлась по ребрам Кощея. Тот подскочил и заорал. Вот тебе за сводничество. Яга с размаху ахнула Кощея по спине. Думал, я по следам не вычислю, куда моя избушка каталась, а? Кочерга врезалась в Кощееву голову, но всю силу удара принял за благовременно надетый мотоциклетный шлем. Заговор против меня сплели. Кочерга лупила больно, однако бессмертному существу повредить не могла. Кощей орал, не выпуская ценное яйцо из рук. Пробовал подняться, получил по коленям и снова рухнул. Баба Яга зверела не на шутку. Ишь ты, академик Вавилов, генетик чертов! На шлеме появилась трещина. Избушонка захотелось, бразота костлявая. В 5 километрах от разыгрывающейся трагедии содрогался Леший. Он давно подключился к камерам Кощея и нынче вместе с зайцем-картежником смотрел на акт кровавой мести. После удара, разбившего шлем Кощея, заяц прижал уши и закрыл лапами глаза. Леший нервно закурил. Поеду-ка я в Японию. Сказал он зайцу. Поживу у Тенго. Он глубоко затянулся подаренным табаком. Иначе бабка и меня прибьет. Проговорил Леший и начал рыться в шкафу, разыскивая рюкзак. Чего-чего, а заговор она не простит. А если тебе понравилась эта история, либо же то, как мы ее зачитали, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новое видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока!